самый бесполезный гарнир, который до сих пор ест каждый второй. Я уже заранее чувствую, какие будут комментарии, но сказать об этом нужно. На 10-м месте макароны. Даже если они якобы цельнозерновые, все это мука, переработанный злак и рафинированный углевод. Пользы – 0, калорий – масса. Микроэлементы почти не усваиваются, да и переваривается все это за считанные минуты, оставляя после себя чувство голода и скачки сахара. Хочешь, чтобы еда начала работать на тело, а не против него? Я как раз объясняю это пошагово в своей программе. Пиши 14 в директ и проверь вкладку «Запросы». Разберем, с чего начать оздоровление и мягкое снижение веса, без диет и срывов.